Аргентина дала мне то, чего мне всегда не хватало. Свободу пробовать новое и жить по-другому. Очень многие отмечают здесь, что начали заниматься теми вещами, на которых всегда не хватало времени или денег. Сами аргентинцы очень любят разные активности, собираться вместе и проводить время. Поэтому здесь много разных опций. Игра в падл, в большой теннис, в футбол, в гольф, йога в парке, велопрогулки, конные прогулки, каякинг по реке в Тигре. И, конечно же, занятия аргентинским танго, посещение театра и разных концертов, мастер-классы, аргентинская кухня, осада, эмпанадос, мате. И вот сегодня я первый раз играла в падл. Мне очень понравилось.